Здравствуйте, вы смотрите «Дорожный патруль» на Башкирском спутниковом телевидении. Сегодня в выпуске. В Подмосковье погиб мотоблогер из Уфы. 14 миллионов рублей заплатили жители республики за парковку на газонах за 2 месяца. М5 станет местами шестиполосной. Это и многое другое. Смотрите прямо сейчас. В Башкортостане в столкновении погибли 2 человека. По предварительным данным, ДТП произошло в минувшую субботу в Куюргазинском районе, 389-м километре автодороги Магнитогорск-Ира. По информации ведомства, столкнулись встречные Гелендваген и ВАЗ 10 модели. А в результате аварии 45-летний водитель отечественного автомобиля и его пассажир, жители города Салават, скончались до приезда скорой медицинской помощи. С внедорожника обратились за медицинской помощью 2 пассажирки 18 и 20 лет. Подробности уточняются. В Уфе произошла смертельная авария с участием мотоциклиста. Трагедия случилась в микрорайоне Дема. Очевидцы отправили фотографии и видеозапись места ЧП в соцсети. Смертельное ДТП произошло 12 июня. Водитель мотоцикла влетел в столб. По предварительным данным, он не справился с управлением и его занесло. Мужчина скончался на месте трагедии. Обстоятельства ДТП предстоит выяснить сотрудникам ДПС. Еще одно тяжелое ДТП произошло в минувший вторник в Бурдянском районе республики. По предварительным данным, на автодороге Кагаз-Старосубхангулова, вблизи деревни Старомусятова, столкнулись «Лада Ларгус» и грузовик КАМАЗ. В результате аварии из салона «Лады» погибли мужчина и женщина и 2 мальчиков, предположительно 3 и 5 лет. Подробности уточняются. Ехали в районный центр, отвозили вещи для своего магазина. Он являлся индивидуальным предпринимателем. В условиях сильного дождя выехал на пол встречного движения и столкнулся с автомобилем КАМАЗ. В результате все погибли, все 4 человека. Опять нелепая трагедия. Мы приносим соболезнования близким, которые погибли в данном ДТП. 33-летний уфимский мотоблогер, известный под псевдонимом Болт, попал в жуткую аварию в Подмосковье. Автор канала на популярном видеохостинге разбился насмерть на 68-м километре автотрассы М4 Дон. По предварительным данным, Артем двигался на большой скорости, стрелка спидометра мотоцикла остановилась на отметке больше 140 км в час. Как известно, последнюю видеозапись Болт опубликовал за час до ДТП. Обстоятельства и причины аварии устанавливаются. Состояние водителей будут определять с помощью нового теста. Инспекторы будут использовать прибор, который будет анализировать наличие наркотических веществ в слюне человека. Ведомство считает, что это сможет поспособствовать снижению конфликтных ситуаций, соблюдению прав и интересов водителей. ГИБДД России подготовила проект с правилами освидетельствования водителей на состояние опьянения. На сегодняшний день существует 5 оснований для проверки: несоответствующая обстановке поведения, покраснение лица, нарушение речи, неустойчивость позы и запах алкоголя изо рта. Ведомство предложило ввести 6-е: показания приборов, средств, свидетельствующих об обнаружении наличия алкоголя или наркотических веществ. Сначала сотрудник ДПС предложит водителю дунуть в прибор, сам тест занимает 1-2 минуты. А свидетельствованием это не считается. Если прибор алкоголя не обнаружил, то водителя отпускают. Однако, если индикация паров алкоголя срабатывает, сотрудник ГИБДД предлагает водителю пройти уже полноценное освидетельствование. 14 миллионов рублей заплатили жители республики за парковку на газонах за 2 месяца. Итоги работы административных комиссий подвели на еженедельном оперативном совещании в правительстве. Ради Хабиров отметил, что и сам замечает снижение количества нарушителей в Уфе и поручил ускорить решение вопроса со строительством новых парковок. За 2 месяца административные комиссии выявили почти 20 тысяч случаев парковок на газонах. Общий сбор штрафов составил порядка 14 миллионов рублей. И хотя поправки в закон вызвали неоднозначную реакцию автовладельцев, многие признаются изменения к лучшему. То, что все зеленые будет хорошо, я согласен. Я как бы не сторонник, чтобы вредить зелень, поэтому это я согласен. Машину-то переставить? Переставили, конечно, я хотел переставить, меня просто остановили. Поэтому обязательно. Потребность республики в парковках составляет 310 тысяч машиномест, оборудовано чуть меньше половины. Министерство ЖКХ предлагает провести ревизию дорожных знаков, запрещающих стоянку. На законодательном уровне утвердить порядок эвакуации брошенного во дворах автохлама, расширить межквартальные и дворовые проезды.
где-то и устанавливать двухъярусные парковочные места. И, повторюсь, это удовольствие очень дорогостоящее, но в любом случае нужно рассматривать такие мероприятия в том числе. Говоря об эвакуации ржавеющих автобусов и грузовиков с дворовых парковок, Ради Хабиров напомнил, что еще с ноября прошлого года просил разобраться в этом вопросе с юридической стороны. Помимо того, что автохлам занимает отдельное место, он также несет опасность для детей. Однако требуемый механизм до сих пор не разработан. То руководство Министерства жилищно-коммунального хозяйства меня не слышало. Значит, сейчас опять я получаю разные показания по поводу того, что с этим происходит. Коллеги, Александр Иванович, мне самому этим заниматься, да, или как вот, или Борис Владимирович, почему мои поручения не исполняются? В текущем году для решения проблем с парковками в рамках программы «Башкирские дворики» будет обустроено около 12 тысяч стоянок. Вместе с тем, чтобы к 2024 году жителям республики было где оставлять свои автомобили, необходимо ежегодно оборудовать до 34 тысяч мест для машин. Свыше 9 миллиардов рублей направят на строительство и реконструкцию автодороги М5. Будет обновлен транспортный коридор на Челябинск. Участок трассы от деревни Самохваловка до Иглинского района протяженностью в 14 километров. Этот вопрос обсуждали на стройчасе под председательством Радия Хабирова. Трассу планируется расширить до 6 полос. Реконструкция должна ее разгрузить. По словам сотрудников Росавтодора, ежедневно по этому участку дороги проезжает порядка 22 тысяч машин. Ремонт предусматривает строительство 2 транспортных развязок. Это съезд на Федоровку и возле Шакши. Также появится путепровод через железную дорогу и мост через реку Юрмаш. А возле населенных пунктов Самохваловка, Сады и Русский Юрмаш построят пешеходные переходы. Дорога такая, знаете, вот как коллектор соединяет движение со стороны Оренбурга, выезд из Уфы и со стороны Казани. То есть мы понимаем, что там довольно узкое такое бутылочное горло, поэтому мы предусматриваем меры по транспортной безопасности. Будут установлены 23 видеокамеры, 10 табло электронных, которые будут регулировать движение в сложных метеоусловиях. Отметим также, что в республике продолжается реализация национального проекта «Безопасные и качественные дороги», в основу которого легли майские указы Владимира Путина. Так, в Стерлитамаке в рамках нацпроекта ремонтируют улицы. В городе планируется привести в порядок 13 дорог протяженностью 19 километров. Также рабочие установят 26 светофорных объектов, дорожные знаки, 3 камеры фиксации нарушений, а также барьерные и пешеходные ограждения. Кроме того, в планах отремонтировать 1 подземный пешеходный переход. Техника безопасности или безопасная техника? За ответом на этот вопрос съемочная группа телепроекта «Дорожный патруль» отправилась в Kia-центр Зубова. Подробности далее. Совсем недавно были проведены исследования, согласно которым более старое поколение одних и тех же автомобилей вчастую проигрывает более новым по краш-тестам. И причиной тому не только прочность кузова, но и системы безопасности. Какие конкретно, мы узнаем прямо сейчас. Система безопасности развивается вместе с автомобилем. Если ремнями или подушками уже никого не удивить, то сейчас в нашу жизнь входят такие системы, которые способны предотвратить аварию даже без участия водителя. Одним из таких новшеств является система DriveWise, которая применяется в Kia. Это пакет систем безопасности, которая включает в себя систему мониторинга слепых зон. На зеркале есть небольшая пиктограммка, и когда в мертвой зоне находится автомобиль или человек, она загорается и не дает вам туда ехать. Точнее, дает понять, что там что-то есть, и предупреждает о том, что туда ехать не стоит. Кроме этого, здесь есть система контроля за полосой. То есть, если вы, например, без поворотника пытаетесь сменить полосу, а машина видит разметку, она вам этого сделать не даст. Ну, то есть даст, но через какое-то усилие. Это усилие проявляется на руле. Вот, я пытаюсь сейчас вот сменить полосу, и оп, у меня машина идет обратно. Еще есть очень важная система, действительно очень важная. Это система мониторинга усталости водителя. Когда вы непрерывно движетесь по трассе больше 100, 150, 200 километров, то есть едете на дальняк, и начинаете просто клевать носом, засыпать, из-за чего, собственно, происходит большое количество аварий именно на трассе, машина начинает вас предупреждать зумером, и появляется пиктограммка на приборной панели, давая понять, что вам стоит остановиться и просто чуть-чуть поспать. Кроме этого, в этой машине стоит интеллектуальный круиз-контроль. Когда машины перед нами нет,
он ускоряется до заданной скорости, скажем, до 80 км в час. Как только перед нами возникает автомобиль и радар ее замечает, машина сразу же начинает тормозить. Очень удобно в пробках, причем что машина может останавливаться практически до полной остановки. То есть, если вы, например, останавливаетесь перед светофором. Но не стоит увлекаться этой системой, потому что машина может возникнуть внезапно, и радар попросту может ее не успеть словить. Поэтому будьте аккуратны, а главное внимательны на дороге. Если вы хотите протестировать эти системы, то приезжайте в Kia-центр Зубова, берите на тест практически любую машину и просто наслаждайтесь поездкой и этими системами. Ежедневно на дорогах происходит множество заслуживающих внимания событий, внушительная часть которых попадает в объектив видеорегистраторов. В нашей рубрике «Одним кадром» мы собрали для вас самые интересные и любопытные случаи. Как говорится, лучше один раз увидеть. Езда на желтый до добра не доведет. В случае нашего героя, которому комментаторы советовали бить автомобиль, который разворачивался, мы бы советовали перечитать правила дорожного движения и уточнить, является ли желтый разрешающим цветом. Тормозить на пешеходном переходе – это не правило хорошего тона, это правило дорожного движения, и очень обидно, будучи правым, получать удар в корму. А в Москве и Коста-Рике бывают одинокие брюнетки и блондинки, но иногда они находят друг друга на дороге. Судить, кто прав, кто виноват, не будем, просто будьте аккуратнее. Еще одно ДТП с участием велосипедиста зафиксировала камера видеорегистратора в Уфе. ДТП произошло на улице Жукова в Сипайлово. Возле дома номер 34 на 11-летнего велосипедиста наехал водитель автомобиля Kia Rio. Мальчика госпитализировали с места аварии с переломом голени. Как отметили пользователи соцсетей, ребенок вновь не слез с велосипеда, как того требует ПДД, а переехал дорогу. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 4606. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение — подарочная карта «Лукойл». Ее можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. У вас проблема, у нас решение. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. ОСАГО 24. Полис со скидкой до 50%. Бесплатная доставка. Ищите нас в Дубльгиз по телефону в Уфе 266 46 24. Наружка и коврики всего 200 рублей. Пит-стоп Уфа. Кирова 128/1. Присылайте свое видео в нашу группу ВКонтакте на наш номер WhatsApp 8 927 350 63 94. Вы смотрели «Дорожный патруль Уфа». Удачи на дорогах!